В Андроцити открылась творческая площадка «Драйв собирает таланты». Здесь теперь каждый желающий сможет не только репетировать, но и создавать свои произведения, используя современные музыкальные инструменты и виртуальную студию звукозаписи. Как все выглядит, видела и наша съемочная группа. Сбылась детская мечта. Виктория наконец-то смогла почувствовать себя настоящей барабанщицей. Участница группы Play Have с детства тоже хотела освоить именно этот инструмент. Теперь она, как и многие ее друзья-музыканты, имеет возможность оттачивать свое мастерство и, так сказать, творить. Юлия, гитаристка группы, говорит, что музыка стиль ее жизни, и драйв дал большой толчок не только для нее лично. Естественно, это помощь как и группе, как и инструментами, так и записью. То есть это для начала. Вообще очень здорово. Есть откуда начать, есть откуда оттолкнуться свой путь музыкальный. На вопрос, почему же все-таки тяжелая музыка привлекает девушек к платихев, получаем ответ ⁇ это крик души ⁇ Именно через тяжелую музыку э, можно рассказать окружающим то, что у тебя на душе. Результаты работы ребят из группы PlayThread уже можно увидеть благодаря виртуальной студии Ван. С помощью этой студии можно записывать любой музыкальный инструмент, будь то акустические инструменты, духовые, струнные, может быть электронные, электрогитары, барабанные. Вот то, что получилось при нашей пробной записи. творческая площадка «Драйв», присоединиться к которой теперь может любой желающий, начала свое существование благодаря усилиям сотрудников Центральной библиотеки и Дворца культуры, которых объединило одно желание. Наша цель залучить молодь до использования инновационных технологий, цифровых технологий, чтобы они сами научились записывать музыку, чтобы они научились там аранжировать. Огромное желание победить в конкурсном проекте творчей мастерни дало свои результаты. Из 200 заявок на участие Андроцит оказался в пятерке лучших. Отмечали творческий подходы, отмечали востребованность этой услуги. Отмечали то, если партнерство. Вот в этом проекте есть партнерство между учреждениями культуры, между людьми, между музыкантами. В итоге, при поддержке проекта Международной технической помощи Глобальной библиотеки Библиомост Украина Андросытовская городская центральная библиотечная система вместе с Дворцом культуры имени Ленина смогли получить по условиям гранта музыкальное и компьютерное оборудование для творческой площадки на сумму более 63 тысяч гривен. Согласно проекту, на базе драйва должно пройти восьминедельное обучение юных талантов. Ребята все это время будут не только создавать, но записывать музыку при помощи цифровой звуковой рабочей станции. результатах их плодотворной работы узнаем буквально через пару месяцев.